Главные новости республики на ТНВ. Прошедшие 7 дней ознаменовались звездопадом. С неба падали звезды и ракеты, губернаторы падали гроздями, звезды футбола превращались в прах. Кстати, о футболе. Ситуация с Кокориным и Мамаевым обнажила главную проблему наших спортсменов. А именно, дикое несоответствие между зарплатами футболистов и тем, какую пользу они реально приносят. В программе Малахова прозвучали эти цифры. Александр Кокорин, нападающий «Зенита», получает 3 миллиона 300 тысяч евро в год. Давайте посчитаем по нынешнему курсу. 252 миллиона 351 тысячу рублей в год. 21 миллион 29 тысяч в месяц. 699 тысяч 12 рублей в день. И 29 тысяч рублей в час. Даже когда он спит. Павел Мамаев, полузащитник футбольного клуба «Краснодар», в год получает 183 миллиона 528 тысяч. 15 миллионов 294 тысячи в месяц. В день 508 тысяч 372 рубля. В час 21 тысячу 182 рубля. Вы меня извините, за что они получают такие огромные деньги? За какие заслуги? Наверное, наша страна такая богатая, что может себе это позволить. Да нет, треть населения за чертой бедности. По доле ВВП на душу населения мы на 62-м месте в мире, а по уровню зарплат футболистов на 6-м. А вот посмотрите эту таблицу. Это цифры превышения средней зарплаты футболистов над средней зарплатой по стране. Россия занимает уверенное первое место. У нас средняя зарплата футболистов превышает среднюю зарплату по стране в 190 раз. За нами еще одна богатая, в кавычках, конечно, страна – Украина. Там в 103 раза. Посмотрим на развитые страны Европы. Англия 65 раз, Испания 55, Италия 54, Германия 42 и Франция всего в 30 раз. О чем это говорит? Уровень зарплат наших спортсменов абсолютно не соответствует уровню развития экономики и уровню жизни простых людей. Поэтому у этих футболистов, на мой взгляд, просто сносит крышу. Они на камеру, извините, сморкаются в 5000-е купюры, пьют шампанское за 200 тысяч евро. Они дуреют от этих незаработанных дармовых денег, не знают, куда их девать в нашей бедной стране. А ведь для того, чтобы они получали такие деньги, их буквально отжимают у наших крупных товаропроизводителей. Не секрет, используя для этого административный ресурс. Эти деньги изымаются из нашей экономики, буквально из кармана тысяч работников предприятий. Вывод простой. Уровень зарплат спортсменов должен хоть как-то соответствовать уровню жизни в стране. И не надо кивать на Европу. Давайте сначала сделаем богаче простых граждан, а потом подумаем о футболистах. И, кстати, еще один пример. Норвегия занимает 3-е место в мире по уровню ВВП на душу населения. А по уровню зарплат футболистов она в Европе практически на последнем. Там мастерам кожаного мяча платят в среднем 100 тысяч евро в год. И ничего, они живут как-то в этой стране Норвегии, которая сумела построить для своих граждан настоящий социализм. Черное озеро. По будням в 21:00.